Всем привет, с вами Резимо. Сегодня я покажу, где можно в GTA San Andreas найти бензопилу. Вот это я сейчас приеду. Но это не одно место, я знаю еще где-то есть место с бензопилой. Если я его раскрою, то я обязательно его засниму. Но хотите вы этого или нет, но пишите в комментариях. Вот то, что я сейчас буду искать эту бензопилу, хотя я ее уже нашел. Это все происходит в Лос-Сантосе. Ну, там, где вы обычно появляетесь всегда. Я уже рядом. Ой, отломал эту переднюю часть. Я сейчас туда поеду. Ой, это подломал. Все, уже рядом. Вот где-то тут, в этом месте где-то должна быть бензопила. Совсем рядом, я знаю. Где-то тут. Я помню, тут находил ее. Тут. Где-то в этом месте, но я сейчас найду ее по-любому. По-любому найду. За мной менты гоняются. Вот в чем прикол сейчас. Вот меня эти балласы подстрелили меня. Короче, давайте я поставлю видео на паузу и сам найду эту бензопилу. Короче, вот я нашел эту бензопилу. Находится она вот здесь. И меня арестовали сразу же. Ну что ж, вам показал, где можно найти бензопилу. Находится она вот этом месте. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, чтобы не пропустить новые видео. Всем удачи и всем пока.